we can break out. Про це, мабуть, наше сьогоднішнє яйце і вітаю всіх, хто зараз з нами ізичу, дружньої підтримки, можливості ламати ті стереотипи, ті коробочки, які надягає на нас. Зовнішнє оточення, суспільство, іноді яке є недозрілим і через це достатньо жорстоким. І коробочки, які ми самі одягаємо на себе і тримаємо на собі, і вони не дозволяють нам вирости. Хоча сьогодні, знаєте, хотіла зауважити, що той глядач, який дивиться більш пильно, і який 16 днів спостерігав в куточку екрана ось такий знак Долонька і Підпис «Стоп насильству, сьогодні цього значка не бачить. І це не означає, що насильство подолано. І це не означає, що подолані стереотипи. І що ми можемо вже сьогодні про це не говорити. Навпаки, сьогодні ми будемо говорити про те, як не зупинятися у протидії насильству. Тому що в нашій студії сьогодні прекрасна гостя, яка Ось цю акцію, ну, скажу акцію кампанію 16 днів проти насильства дуже гарно знає зсередини запорізького виміру і запорізької відповіді і участі у цій міжнародній акції. Акції, яка має ну, на меті таку гуманітарну, гуманістичну гідну відповідь на насильство. На будь-яку дискримінацію, на будь-яке зло вчинене по відношенню до людини. І я хочу поговорити вчора, у знаку запитання ми говорили про деякі з запорізьких подій, про дуже цікаві запорізькі події, які відбувалися, і підсумовували ці події, хоча далеко не всі. І сьогодні, я сподіваюся, ми почуємо трохи більше. Але найголовніше, для чого я запросила цю гостю, це подумати, а що далі? Що після тих 16 днів? Що ці 16 днів нам дали і куди ми рухаємося далі, аби не зупинятися у протидії насильству? І аби ось так рукою, дружньою, зупиняти насильство. Зробила нашу запорізьку каву для того, щоб надихнутися на розмову. і... подякувати за те, що завітали до нас. Отже, у нас психолог, практичний психолог, Психотерапевт Ірина Кураченка. Ірину зараз представляю ще як директорку Запорізького обласного центру соціально-психологічної допомоги. Хоча Ірину можна називати в різних yeah. ракурсах і представляти. Доброго вам вечора yeah. Ірина yeah. і тема така багатогранна ще й тому, що дійсно було дуже багато всіляких заходів. Я навіть не знаю з якого почати, про який розповідати. Про як Запоріжжя цього року направду дуже активно. І головне, що для мене дуже гуманітарно, бо ця долонька, вона як ну щось таке оберіг не та долоня, яка б'є, а та долоня, яка захищає від насильства так. і Запоріжжя цього року. Я не скажу, що більше чи менше ніж в попередні, але мені здається, що навіть більше вдалося долучитися до цього Лездененсенка. Вчора завразапропонувала це слово праволюдяності. Праволюдяність, и вот всего можно побежать и і и вот щоб чтобы оно стало больше праволюдяним. Вот про это я хочу поговорить и трохи. В этом году мне кажется, что больше оказалось вовлеченными в эту акцию именно молодежи. И это особенность, поскольку проблема всегда, мы больше говорили про 16 дней в контексте домашнего насилия, сейчас мы расширили горизонты до понятия гендерного насильства, да, гендерного насилия. Расширили почему? Потому что, как видим из ролика, да, насилие, ну если так задуматься, да, то, знаете, я у одних участников тренинга спрашивала, встречаетесь ли вы с насилием, вот, почему в вы на тренинге, да, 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 да ли вы с насилием. И вот ну, процентов 5 или 10 начинают говорить о том, нет, Все -то Абсолютно, да. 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 А, когда мы начинаем приводить примеры, да, вот когда идет такая, а, ну не знаю, и разные какие-то случаи пересматриваются из своей личной истории или то, что мы видим вокруг на телевидении, то и, и участница меняется, же диалог, да, такие вещи? Да, боже, а меня вот тогда и оказывается, что насилие сопровождает вокруг, в школе, в семье, На в обществе, работе, везде. Поэтому э, меняются отношения, меняется понимание молодежи, что от них именно зависит то, от, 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 каким будет завтрашний э, мир, как какая будет их собственная семья и какая будет наша страна, mm -hmm. по большому счету. Как мы можем создать это средовище, в котором меньше насилия? И вот давайте про эти 16 дней и прямо вспомним все акции, которые были, І от наскільки такими акціями, такими, ну, назвати флешмобами, тобто спалах, а mm -hmm. потом как бы забыли. Вот меня очень волнует, чтобы не было с спалахом и забули и вернулись назад. Вот насколько... Ну, сначала про сами акции. А, очень насыщенная действительно была программа, эти все 16 дней были насыщены и а, мы подошли к этому вопросу несколько по-другому. Обычно у нас каждый как-то занимался, отдельные какие-то организации что-то там проводили, uh -huh. а, выезжали на какие-то семинары, проводили тренинги, устраивали какие-то конкурсы, возможно, да. В этом в этом году ситуация несколько поменялась, опять же, благодаря возможности, которая появилась у нас mm -hmm. в нашей области. Э, в нашей области реализуется, как и в одной из пяти также областей э, восточных, восточной Украины, проект, который э, реализуется Фонд народного населения да, ООН. Ага. Uh, он реализует этот проект, и он двухгодичный. И в том числе, uh -huh. то есть, благодаря вот этим сабкластерам, которые мы проводили, то есть, собирались различные структуры, в том числе государственные, негосударственные. Мы обсуждали идеи, что это может быть, uh, обменивались какой-то информацией. Uh, нам очень много помогли с материалами, визуальными материалами. Uh -huh. Это различные буклеты, это различные на, пособия. Дуже вдали, uh -huh. дурачи, там на всякий грамотно склад Кстати, первый я просто... раз я увидела... А, такие листочки, такая штучка, которая ага. очень а, поможет а, для врачей без ага. дела на виде линейки, и на которой есть какие-то рекомендации, какие-то советы, связанные с сексуальным насилием, что, должна, что должен делать специалист в ситуации, когда к ним обращаются. Так вот, вот эти вот такие у нас совместные встречи помогли составить такой общий план и поэтому, собственно говоря, эти 16 дней получились такими насыщенными. Мы разом и на. Да, совершенно верно. Да. И мы поняли, нам стало понятно, что подключив ресурсы друг друга, мы сможем опыт. Совместная энергия, Конечно, да, совершенно верно, с и мы можем сделать что-то классное, потому что мы обсуждали. А вот нам не откликаются. Девчонки говорили из э, организации «Улыбка ребенка». Ага. А вот мы не знаем, как привлечь образование. Как, потому что они работают, в, как обычно, в, в секторе негосударственном. И это обычно то, что э, распространяется информация среди своих, среди ага. волонтеров, среди социальных сетей. А как же все-таки привлечь структуры, которые, за которые отвечает государство? То есть мы давали советы и рекомендации, каким образом, как написать письмо, кому лучше обратиться, в какую дверь постучать. Как этот кто То даст делать... вид, поверь, врешь потому что да. можно... Вы уже знаете, кто а, контактный совершенно, так. В... Да, да, кто кто пойдет, кому обращаться, так. кому не стоит совершенно верно. И в результате получилось, ну на мой взгляд, кроме традиционных наших различных круглых столов, координационных советов каких-то семинаров, тренингов, но вот а, несколько акций, которые действительно зрелищные и трогают в первую очередь эмоции, эмоциональную сторону. Ну, и залучают больше коло людей, потому что так выражение что все одни и те сами берут участие, да. а, а тут было действительно значительно ширше. А, ну вот у нас началось ну, с информационной кампании, это безусловно выступление, это телевидение, это газеты, но мне всегда, вы знаете, всегда я с интересом рассматриваю детские рисунки, потому что несколько лет подряд, ну порядка или уже наверное 6 точно мы проводим областной конкурс детского рисунка свет без насильства uh -huh. и а, вот мы его озвучиваем там больше ничего нет кроме этого а, кроме названия свет uh -huh. без насильства Дети так вот, сами да, как uh -huh. они как они Бачить. отреагируют и а, это конкурс детских рисунков и фоторабот и мы получаем совершенно две разные картинки ну, впрочем, как в этом и мире тоже, да? То есть мы э, одни проецируют насилие, ага. и мы видим очень жестокие картины и понимаем, что это мир глазами ребенка. Тогда, когда он видит жестокое обращение по отношению взрослых, ага. там всегда, там очень мало э, таких рисунков, которые в собственной среде, ага. но больше все-таки тогда э, есть насилие со стороны более доминирующих властных фигур родителей, учителей, взрослых, и они, они это видят. Ага. Есть э, Практически половина – это рисунки, которые а, отражают совершенно другой мир. Uh -huh. а, действительно, мир без насилия, там, где много любви, там, где много поддержки. Такой um, like um, um, Да, там, где vision. нежность, там, где дружба, там, где семья. При... Вот эти вот ценности такие общечеловеческие. И у нас эти картинки существуют рядом. Мы не выбираем, мы не делим его, этот мир так же, как он существует. Мы, в общем-то, располагаем. И Эта выставка доступна. Он областной конкурс, когда дети участвуют в разных возрастов. Мы не смотрим на э, качество да, выполнения работы, художественные Меня, как, да, совершенно. Да, да, тут есть важно какие-то идеи и вовлеченность. Uh -huh. И более того, я вам хочу сказать, что. Поскольку мы проводим этот конкурс, мне кажется, что это важный момент, потому что а, там же это в каждый проходит в каждом районе, и ребята принимают участие, они думают, это происходит какой-то процесс отбора. Uh -huh. То есть, если использовать этот материал и этот ресурс там для того, чтобы поговорить как повод для того, чтобы поговорить и выразить свои эмоции и чувства, то я думаю, что это хорошо, хорошая помощь для того, чтобы коснуться этой темы. Вот конкурс с рисунком. В этом году у нас там сейчас он этот конкурс. Рисунков находится а, в центре молодежи, он еще uh -huh. будет там до конца точно этого года находиться эта выставка. Можно пойти посмотреть, да, и можно оставить какой-то свой отзыв. Uh -huh. В этом же году мы еще там выставили такие очень а, странные такие м, фанерные фигуры, uh -huh. да, которые инсталляция, да, uh -huh. вот, а, что-то меняется с таким визуальным, конечно, хочется привлечь внимание. К проблеме, ну, известно, да, известно, то есть да. нужно уже, наверное, мало просто об этом говорить или читать в газете. Но важно, когда ты проходишь мимо и вот стоит какая-то фигура, зачарала. да, человеческий рост, чего она здесь стоит и что, что она это останавливает, привлекает внимание, ты начинаешь читать и понимаешь, что это оказывается люди, которые также ходят, живут, работают. Но это вот истории людей, которые попали в какую-то ситуацию, но в частности, это фигуры, которые рассказывают историю людей, которые попали в трудовое рабство, угу. и люди, которые. Скажем, такие же по уровню образования, по социальному статусу, это те же, кто находится рядом с нами. То есть эти фигуры, они в такой, в такой в человеческий рост, mm -hmm. они не... А, ну, на, наверное, чтобы максимально а, а, они отражали вообще реалистичную картину, и вот останавливаешься, читаешь, и, конечно, понимаешь, что а, никто, никто совершенно не застрахован, и ты, ну, можешь совершенно случайно оказаться лишенным а, свободы, свободы передвижения, что над тобой могут совершать какое-то насилие, вопреки тому, что ты, ну, собирался, может быть, у тебя благие были намерения, но ты оказался в ситуации рабства, например. Пусть это слово звучит жестко, но это а, так. На жаль, мы говорим, что это реалии 21-го столетия, да. и это то, что происходит, и это было как раз до дня борьбы против рабства. А, раз... Да, 2 декабря просто, вот зачастую спрашивают, почему 16 дней, ага. почему, почему Шучу, не почему, 17, да, да, и не, 15, не 20, да, да. не 15. Ну, это временными рамками ограничено. 25 ноября это декларация, по, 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 всемирная декларация по, да, по, по отношению к женщинам. 10 мы права человека, 2 декабря это Всемирный день отмены рабства. Да? І вот эти ті мероприятия, они насичені, і как-то зв'язане тіматі. Здорова дікабря дуже цікаво в тому сенсі, що захист жінок, відміна рабства, права людини. А ми говоримо, що це задекларовано, але в реаліях цього немає тому нам постійно про це треба говорити і щось це, з цього приводу робити. Все ж да. Я згадую, як ви гарно, коли ми на круглому столі, Ой я ніяк не запропоную, Тут, до речі, цукор. Якщо спасибо. треба, от на круглом столі ви гарно зауважили, що ті люди, які робили загальний відеоогляд вони теж назвали сам матеріал про всі події, про світ без днів без насі без, да, без Я тоді звернула увагу, що люди, які не в цій проблемі, да, вот, Как мне кажуть, що мене це не касається, ага. да, то вони вас приймають, що вот... це дуже важливо. Це ставлено, до слова «без». Ну, і з іншого боку, це теж як мрія, про те, що можуть бути дні без насильства. Тобто, якщо ми боремося, то може бути світ без насильства. Але на жаль, поки ми говоримо, що це поки тільки мрія. 对。Yeah. И... Да, ну нет, мы понимаем о том, что очевидно какая-то какая агрессия, она безусловно нужна. И мы когда говорим, исследуем эту тему или поднимаем эти вопросы против там или на каких-то а, наших тренингах, которые коррекция агрессивного ага, поведения ага. у мужчин, мы говорим о том, что это неотъемлемая часть нашей жизни, что а, не, совсем невозможно нивелировать, да, потому что это то, что, собственно, нужно иногда нам защитить себя для того, чтобы противостоять Какому-то злу, то есть агрессия это неотъемлемая часть. Но она не может быть направлена на а, тех, кто тебя слабее. Ага. Она не может быть направлена на доминирование и связано только с демонстрацией собственной власти и контроля. Да, что это ну, только как защитная функция да, или функция, которая тебя спасет в ситуации, там, когда есть угроза непосредственной твоей жизни. Тостя так, а, бо насильство це не равно агресія. Насильство це використання сили проти тих, хто слабший, і використання задля чогось задоволення якихось нездорових потреб. Скажімо, ну так. а конкретних ми, об этом ми говоримо, о том, что що це контроль і власть. Так. то есть, хочеш розпознатися на агресора. Ага. То, Пойми, что таким образом человек реализует. И он когда он тебе начинает контролировать, когда он проявляет власть и говорит, ты делай вот это, uh -huh. или ты должна или должен делать это, это уже вот элементы того то, того насилия, которое неприемлемо в цивилизованном мире. Так. Да? Но я отвлекла и прошу все-таки и да. э, смаковать. Кстати, очень вкусный и мягкий и даже я вот как-то даже удивлена, что такое. Ой, спасибо, это наша очень. форийская кава, а якість, да, нам как раз в тему нашего разговора, потому что мы говорим про жесткий свет, поэтому нам нужно смаковать мягкую каву, нежную мягкую каву для того, чтобы болеть. 2 декабря Отже, я до... хочу вернуться, да, да 2 декабря был очень такой, тоже форма, которая интересная и привлекает сразу внимание внешне, потому что это был автопробег ага. и это была целая колонна машин, которая была а, украшена какими-то флагами, какими-то а, баннерами, да, и а, имела очень такой звучный, привлекающий внимание слоган на запчастины тилькой машины. Ага. И речь шла о том, что это еще один из элементов насилия, который совершенно тоже э, стра форма, совершенно, да, да в цивилизованном жаль, мире, и, сей, это... и которая может проявляться, я сейчас объясню, да. То есть э, речь идет о торговле органами именно той части, которая является криминальной, носит криминальный такой характер и криминальный аспект, когда за эти органы, когда мы не просто э, отдаем свой орган, трансплантация, да, трансплантация, тогда, когда ага. ты отдаешь родственнику или когда ты Ждешь это, да, когда за это тебе дают деньги и наживаются в многократных Со и зло, чем, да. а, ужасные. И, на, на, зло, чем, мы собирались, да. кроме этого автопробега, это был национальный университет, это были фильмы, просмотр фильмов, потому что, опять же, кажется, что это, ну, это где-то существует проблема, а не здесь. Но мне так кажется, что проблема может коснуться каждого. Я вот в том аспекте думаю, что когда тебя касается беда, то ты иногда можешь какие-то морали или может быть готов приступить там какие-то ценности и пойти на Запишите да учина, это такая совершенно верно и вот тут нужно думать о том что но ну, и знаете в этом аспекте особенно касается когда речь идет о, о изъятии парных органов тогда mm -hmm. когда они mm -hmm. очень компетентные или очень не очень честные или очень не очень скажем так специалисты говорят уговаривают можно один, да, один ну такого, зачем да? у тебя две ну можно ты же останешься жив, ты же ага. не становишься там инвалидом. И вот мы по этому поводу собирались в пресс-центре. Вести, Информ, и собирали, собирался у нас представитель отдела по борьбе с торговлей людьми, угу. представитель собирался у нас, представлял медицину наш Транспортология, да, да совершенно у нас же уникальный в целом -то, Да, и мы говорили о том, что тоже здесь нужны какие-то изменения в нашем законодательстве, которое еще может быть не совсем гибко в решении этого вопроса. То есть очень такой был насыщенный день. После этого снова был центр молодежи с этим автопробегом и с тренингами о том, как... Не попасть, а, ну что сегодня мы знаем, очень много наших студентов уезжает угу. просто по обмену на учебные, да, угу. какие-то программы, просто... поэтому никто не застрахован, и вот под этой ширмой, поскольку у нас еще, может быть, не очень конкретно, мы, mm. нету, может быть, системы такой прозрачной, ну вот мы проходим, висит объявление, да, угу. хочешь а, на работу за рубеж и все привлекательная, хочешь зарабатывать там, гроши, там, вели... и 2000 тысячи долларов, там, да. пожалуйста, привлекает это внимание, и, конечно же, мы идем, и у нас уже розовые очки на глазах, и все, мы понимаем, Мы уже делим эти деньги, мы уже тратим их, да, и может быть, не нечётко в нюансы какие-то вникаем. А если лицензия э, у этой э, фирмы или у этого препарата. предприятия, да, угу. и насколько, чем они, э, ну, собственно говоря, какой у них опыт работы, сколько они существуют, да, чем они себя зарекомендовали. Ну, Особливо це пит... питання необізнаності того, що бракує да. освітніх програм, бракує знань, бракує відчуття, що в тебе є право і його захищають, і ти його можеш захищати. Ось цим і треба зараз працювати. Я пропоную, бо одним із заходів цих 16 днів був тренінг, на якому були журналісти. Я знаю, що були ви, і дуже mm -hmm. вдячна, що ви зачепили цю тему, як важливе етичне висвітлення таких проблем. Пропоную послухати зараз невеличке інтерв'ю тренерки-експертки з mm -hmm. гендерної тематики Олі Веснянки, яка якраз говорила про те, що далі. Mm -hmm. Бо у нас ще залишиться кілька хвилин. Подумати про те, що далі. Mm -hmm. Прошу увага на екран. Це не те, щоб навчати, а просто, щоб ми всі розуміли, висвітлюючи цю тематику, наскільки важливо подавати її з теми, як допомогти потерпілим людям, як нам вийти з цієї гуманітарної кризи. І тут, ви знаєте, просто цей проєкт я не тому, що з ним співпрацюю Фонду народонаселення ООН, говорю в п'яти регіонах, а тому, що він дійсно на часі в Україні, саме в п'ятьох регіонах, прифронтових. Запоріжжя, Запорізька область, Харків, Харківська область, Донецька, Луганська область і Дніпропетровська область йде навчання медиків, йде навчання медійної спільноти. Також починають працювати соціальні мобільні бригади. Хто такі соціальні мобільні бригади, я раджу медійникам і медійницям Запоріжжя обов'язково поспілкуватися з експертами фонду народонаселення, ООН. адже ці мобільні бригади вони щойно починають працювати. Важлива їх підтримка. Це такий, скажімо, автомобіль, заправлений бензином не за кошти наші бюджетні, яких мало, як ми розуміємо, в Україні. А тобто, є бензин, є автомобіль, є соціологи, психологи, які сидять в цьому автомобілі. І коли надходить виклик або на сто по по такій тематиці, ця бригада працює да цього дня. То вони можуть виїхати, тому що часто тут не, не лише міліція і патрульні допоможуть. А може, треба щоб реагували психологи, щоб соціологи дивилися соціальні працівники в сенсі, дивилися на цю родину. Може там ще якось треба з ними попрацювати. Да, це вже така тематика, яка потребує додаткової уваги. І про ці бригади ми неодмінно поговоримо і додаткову увагу їм приділимо, і ви в цьому дуже гарно розумієтесь. Але я думаю, що це тема нашої наступної зустрічі, нашої наступної програми. А зараз все-таки про ці ще щоб ми встигли назвати хоча б ще кілька цікавих заходів, які були про суперміроприятия, в якому участвували около 200 представителей молодежі. От наш то <связок> мені каже, що на сьогодні нужно делать дійсно акценти, <связок> упори та імені. молодое поколение потому что направлена вся компания должна быть именно на них хотя конечно мы ставим свои задачи информировать там в основном там женщин там семьи о том что есть такие у нас э, услуги есть такие организации которые работают и помогают, оказывают помощь и вот например такой новый формат появился как мобильные бригады чем они могут помочь да то есть наша задача информирование но вот что я увидела на этой смарт-вечеринке, которая кстати проходила в одном из там э, там достаточно таких оригинальных, ну, это привлекает внимание клубов, ночной клуб, они это проводили в дневное время ага. а, организация, да, но тем не менее, что было интересно? Интересно, что вся она тематика, кстати, весной у нас было подобное мероприятие, мы проводили квест, когда мы бегали по дубовке, да, студенты участвовали, мы бегали, у нас были разные задания, тоже связанные с темой предупреждения насилия. И это было вовлечено, все были вовлечены, это было энергично и Наши участники, и участницы получали информацию совершенно на, на таких, на таком драйве, на таких эмоциях, и она не оставалась нигде-то не залегала и это не было скучно, не интересно. Ну, да. И вы знаете, мне очень много после того мероприятия, а, на этом мероприятии, потому что, эта тема была смарт-вечеринка и тема сексуального насилия, тема очень осторожная тема очень щепетильная, я бы так сказала, но тем не менее так как ее подавали без хаженства, да, нет, нет, абсолютно здесь нет никаких ну, проявлений таких вот, что да, это может быть и чем какие формы ребята отвечали, задавали вопросы, они были также вовлечены и мне понравилось то, что я видела в их реакцию, угу. непонимание, удивление в некоторых вопросах, да, но то есть они коснулись, то есть то, что может быть пролеснулась как-то незаметно э, там или в газете или uh -huh. на экране на компьютера, да, О, да. То здесь это была вот какая-то такая интересная реакция. Я понимаю, что до них это дошло, по крайней мере возник интерес, и они исследуют этот вопрос дальше. Они будут узнавать и понимать, почему так, почему это является насилием и почему так происходит. И Если они сами будут шукать искать ответ, то это будет ответ, какого они используют. Совершенно верно. На жаль, мы сейчас заканчиваем, мы даже не успели назвать все за. Ходи, настільки їх було багато, так. настільки вони були цікавими. А отже, через те, що не подолано насильство, насильство, і світ залишається із насильством. То чим більше ми будемо говорити, як це робити, і не просто говорити, а й робити, і розповідати про те, що роблять, я думаю, тим чистішим і етичнішим ставатиме цей світ. Ваша організація взаємодія от про цю взаємодію особливо, Ой, і тому ми займіть. будемо. Поэтому, ну, про це вже, мабуть, наступного разу. <связь> да, ну, одно из таких программ на чем занимается взаимодействие, это euh, украинский женский фонд финансировал несколько лет э, подряд э, такие группы взаимопомощи для женщин. На мой взгляд, это очень важный такой момент, потому что именно женщины вот примерно в такой, вот в круг собираются, да, в теплой какой-то такой семейной обстановке, они могут обсудить свои, безопасно, самое главное, обсудить ситуацию, понять, что они не одни, что это них изъян личный, угу. да, что это может быть где-то отражение проблемы общества, да, или дефекты, может быть какой-то системы а, тех же стереотипов и так далее, что можно изменить свою жизнь. Вот это один из проектов, который, на мой взгляд, должен иметь продолжение, и я надеюсь, опять же, с помощью а, грантов или международных каких-то фондов мы сможем его продолжить. И второе интересное направление, которое, мне кажется, тоже а, о нем нужно говорить, ну по крайней мере, а, ну раз в неделю точно, чтобы доносить информацию э, нашим гражданам. Это те коррекционные программы, которые мы проводим уже с особами, которые совершают так, насилие угу, в семье. Угу. И этот проект у нас уже существует много лет, и есть определенные результаты, и есть определенные подходы, есть самообращение в эту коррекционную программу. То есть это с, не тогда, когда тебя полицейский ага. приводит Занушать. и говорит, угу. а когда человек понимает и говорит, что «слушайте, я вообще хочу, я веду себя как-то не так, но я хочу сохранить семью, пожалуйста, помогите мне». І от мені что що разговоры об этом очень а, ну, если один раз ти услышал, второй раз увидел, третій раз к тебе хтось да, попробовал, то наверное, тогда це буде у нас иметь тот ефект, который, которого ми хотим достичь. Дякую вам. <гум> і зміни життя і допомоги в цьому, так щоб допомагати і не нашкодити. От про це поговоримо ще пізніше. Дякую вам дуже, дякую всім, хто був з нами. Хай Спасибо. щастить. BAM BAM